Так, я поменяла воду, взяла новые салфетки. И можно продолжать. Здесь следующая история. Мы сначала заполним вот эту всю часть градиентом от светлого к темному. Потом, пока будет все влажно, нарисуем как узоры на коврике, так и камни вот здесь. Опять беру большую кисть. Промываю ее. Начну прям с такого желтого красивого оттенка. Покажем здесь свет. Обходим предметы. Наверное, если бы была маскирующая жидкость, можно было бы здесь замаскировать, но мне кажется, что можно и без нее обойтись. Дальше затемняю сиеной. Покажу книги. Вот, затемняю, вот, как бы вот здесь основной свет, дальше вот здесь расходится тень. Здесь тоже можно прям потемнее взять. Можно сиену с ультрамарином смешать. Тоже показать уже здесь тень. Так, сюда тоже побольше темного. Вот. И то же самое дальше. Дальше еще темнее, больше сиены. Можно сюда же сепию, ультрамарин. Получается такой грязный серый оттенок. Вводим его сюда, но не буду сильно затемнять, потому что потом еще будет по нему темный камень, поэтому по этой заливке. Аккуратно обхожу. Здесь мелочи пока можно ставить так, потому что дальше еще будут тени. Здесь можно край все-таки сделать, уголок еще темнее. Вот. Здесь тоже. Вот. Здесь уже мне кисть слишком для меня толстая. Беру синтетику. Обхожу книгу аккуратно. Здесь обхожу. Но они все в тени, поэтому здесь можно сразу тень показать. Здесь тоже можно сразу тень показать. Вот, и сюда тоже. Вот. Уже что-то прорисовывается. Теперь рисуем рисунки. Сначала, наверное, камушки лучше, пока еще влажно. Здесь можно и по-сухому. Для камней я намешаю все те же цвета. Это сепия, ультрамарин, где-то может фиолетовый, где-то черный. И буду показывать такие камушки. Даже может быть больше. Рисую камни. Здесь они будут крупнее, сюда они будут помельче. Камни не имеют правильной формы, поэтому как вы их нарисуете, так и хорошо. Здесь тень можно показать. Какой-то камень. Здесь уже эти камушки можно рисовать чуть помельче. Чтобы было реалистично, старайтесь, чтобы вот грани камней они совпадали, соседние.
Можно также менять чуть-чуть оттенок, например, красного добавить куда-нибудь. Пускай будет. И чем дальше от центра нашей композиции, тем менее заметны эти пятна. Вот. Тем временем здесь у нас уже еще больше подсохло. Я возьму еще кисть помельче и постараюсь нарисовать узоры. Начну с красного, яркого. Покажу просто пока полосочки. Можно даже не до конца их прорисовывать. Дальше возьму потемнее и попробую какой-то узор хотя бы изобразить. Здесь детализованности меньше, здесь больше. Ближе к свету тоже у нас свет, он съедает детали, поэтому вот здесь меньше деталей будет, чем вот в средне освещенных местах. Например, у нас тут красные полосочки, я еще хочу добавить голубых. Ультрамарин его чуть-чуть успокою сиеной. Сделаю не таким насыщенным. Продублирую в некоторых местах полоски. Через одну сделаем. И еще добавлю какой-нибудь орнамент. Вот, также пока влажно добавлю вот здесь тень. Все из этой же гуще темной. Здесь вот тень добавлю под ковриком. И можно тени с большим количеством голубого добавить под книги. Вот здесь вот это очень темная часть. Здесь. Вот здесь. И можно еще голубым почетче нарисовать камни, которые у нас ближе к стопке с всякими штучками вот этими. В основном я рисую ультрамарином с чем-нибудь из этой лужицы. Практически уже и по сухому работаю. Вот. Некоторые камни я уточнила. Еще забыла тень под ботинками. Понятно, что тень, вот если свет идет отсюда, она будет как раз вот здесь. Чем ярче свет, тем контрастнее тень получается. Даже, чтобы показать, что они на некотором уступе стоят, покажу тень вот так вот здесь побольше. Вот. Границу подразмою. В принципе, я думаю, что коврик не нужно больше мучить. Все-таки это у нас фон. Лучше я прорисую ботиночек. Возьму сиену жженую. По сухому уже работаю спокойно. Обхожу вот здесь мех. Заполняю пока просто ботинок одним цветом. За исключением носика. Носик мы оставим здесь, на носике оставим блик. Прошлись. И беру темный цвет и показываю еще тень. Здесь и подошву. Вот. То же самое проделаю со вторым.
чтобы они не сливались. Оставлю между ними светлое пятно. Дальше я чуть-чуть добавлю тени на мех, вот здесь, где я показывала при рисунке. И подразмою. И вот тут тоже. Так, и темную полосочку для входа в ботинки. Еще синего возьму немного. И вот здесь вот уплотню. Вот здесь тоже тень под мехом. Вот. Немного еще надо их разделить. Вот в этом месте. Добавлю тень на дальний ботинок. Вот. Здесь что-то непонятное, но надо подождать, пока подсохнет, и тогда пройтись еще раз по сухому. Пока здесь тоже оставим так. Поработаю с вот этой частью, и потом в конце еще добавлю сухой кистью детали у огня. Точнее, просто по сухому. Так. Начну с кружечки. Для кружки я сейчас протру это место. Буду использовать ультрамарин. Очень слабенько. Так. Покрою голубым. Но оставлю некоторые блики белые, не закрашенные. Вот. И пока здесь еще влажно, смешаю ультрамарин с чем-нибудь противоположным, типа сиены жженой. Добавлю тени. Здесь. Потом собственные тени на кружечке. Здесь каких-то деталей. Ручку. Вот. И покажу более ярким цветом ободок, во-первых, и там кофе. Напиток. Оставлю небольшой блик. Даже еще, наверное, можно потемнее. Вот. Пенку чуть-чуть подразмою. Потом еще больше хочу объема на кружке. Здесь. Здесь. Ручку тоже выделить. Снимаю. Показываю какую-то каемочку на блюдце. Дальше перехожу к книжке. Книжку можно сделать вот таким ярко-оранжевым цветом. Обхожу блюдце. Можно оставить небольшой белый зазор. Будет красиво. Аккуратно обхожу. Здесь тоже можно показать. Здесь больше желтого хочу добавить, там где свет. Дальше еще опять красный. Корешок закрашу. Вот. И тоже пока влажно добавлю тень. Сепия, ультрамарин. Тень под кружкой. Здесь вот зря получилось у меня. Ну ладно. Немного неестественно получилось. Попробую смыть. Так, и вот здесь тоже не хватает. Здесь тоже чуть-чуть еще добавлю. Поправлю форму блюдца. Нарисую корешок. Книги.
коричневую книжку можно оставить светлую. Такую, например, рыжую сделать. Что-то есть и есть там. Не буду я даже прорисовывать больше. Дальше шоколадка. Бумагу я чуть-чуть покажу на ней складки какие-то, которые я вообще даже не вижу на референсе, но просто придумаю. Пару штрихов. Беру дальше для шоколада сепию и сиену жженую. Заполняю шоколадки, кусочки. Дальше покажу еще потом у них бока вот здесь. И будет понятно, что там кусочки шоколада. Какой-то можно здесь рисунок на обертке показать. Это уже работа с деталями. Сколько деталей добавлять, это решаете только вы. Кто-то может оставить незаконченный такой скетч, кто-то может прорисовать все очень конкретно, подробно. Мне даже бумага не позволит здесь прописать детали, потому что я не могу вот эти вот полости заполнить до конца. Вот. Дальше с книжкой. Мы создали некоторый объем. Я хочу просто, например, здесь нарисовать тонкой кистью странички показать. Здесь тень добавить посерединке. Вот. Тогда вот здесь тоже надо будет потемнее. Вот. И потом, когда высохнет, еще какие-нибудь буковки добавлю. Здесь подсохло, хочу еще почетче показать. Тень подобую. Здесь тоже. И вернусь теперь к огню и добавлю здесь детали. Начиная с... Нет, все-таки, наверное, с огня даже больше. Огонь хочу чуть-чуть поярче сделать. По такой же схеме просто второй раз пройтись, но сухой кистью, по сухой бумаге. Так, дальше оранжевый. Я сначала рисую крупные такие жирным языки, а потом беру, промываю кисть и их размываю. И где-то оставляю край четкий, а где-то нет. Так. Подразмыла. И можно еще взять красного. Добавить еще и красную деталь. Можно даже добавить сюда в огонь. Здесь где-то. Вот это место тоже мне нравится, такое четкое. Вот. Здесь вот оранжевым чуть-чуть меньше сделаю белых этих пятен. Вот так. Пожалуй, уплотнять еще здесь фон я не буду, потому что это довольно сложно делать. И суть вы работы уже поняли. Я просто уже обыграю так, как есть. Добавлю здесь сейчас кирпичиков, и станет чуть-чуть более яркая, интересная работа. Немного хочу света и цвета добавить вот в эти части. Ой, кисть не помогла. Мешаю оранжево-желтую такую краску, даже может быть все-таки красноватую. Добавлю вот здесь каких-то пятен, вот эту грань. И здесь каких-то пятен хочу добавить. Вот.
увожу дальше сюда в более красный. Совсем получился красный. Потому что я сначала положила цвет, потом промыла кисть и его увела сюда. В принципе, мне нравится, что такая бумага фактурная. Можно даже вот так вот сделать. Показать кирпичи сухой кистью. Так. Сейчас подсохнет, дальше прорисую. И вот здесь больше цвета добавить. Полностью вот сюда. Вот так. И то же самое здесь показать кирпичики. Вот. И вот. Пол тоже я утемняю вдали от огня. Вот. Все, теперь еще вот здесь больше оранжевого. Теперь опять надо подождать маленько, когда подсохнет, взять тоненькую кисть. И поскольку все-таки черный он только вот здесь использовался, здесь все-таки я работала больше коричневым и ультрамарином, то я не буду сюда лезть теперь черной краской, иначе будет сильно видно, что как грубо будет смотреться. Прорисовываю решеточку. Самая приятная часть работы — это уже добавление деталей. Чем изящнее они будут, тем будет интереснее смотреться работа. Но я вот не спец по деталям, я люблю более живые такие работы. Так, нарисуем вот эту жердочку. Причем можно ее где-то, например, прерывать эту линию. Сейчас покажу. Потому что где-то, например, у нас огонь, мы ее можем не увидеть. Вот. Здесь какие-то мелочи. Кажется, там что-то есть. Вот. И теперь этим же колером можно чуть-чуть туда добавить красного или розового. У меня совсем розовый получился. Еще туда пухну оранжевого. Ну, получился такой темно-оранжевый насыщенный цвет. И хочу показать вот здесь кирпичики. Тоже линию я стараюсь вести. Ну так, с некоторыми промежутками. И чем дальше, тем у нас меньше контраст. Можно взять просто не такую насыщенную краску. Ну и прерывать тоже штрихи. Вот здесь даже можно показать вот эти кирпичики. Вот это место. Так. Отделить на контрасте. Вот. Дальше переходим к этой части. Здесь то же самое.
смягчим. И вот теперь вот это интересный момент. Здесь они шли сюда, здесь они идут в этом направлении. Но можно совместить вот эти линии. Возьму кисть побольше и тоже вот здесь сделаю контраст. Сначала темно-фиолетовый, пройдусь прям, отделю темным-темным, промою кисть и уведу сюда. Ой. И сюда тоже надо аккуратно эту линию ввести. Вот. Также показать здесь. Вот. Добавляю еще некоторые места четкости. Я хотела здесь шоколадку прорисовать, точнее. Здесь тени добавлю на бока, и будет видно, что есть толщина. И покажу еще разграничение долек. Вот. Здесь добавлю еще больше тени и некоторый какой-то текст полупрозрачным колером. Добавила текст. Вот, отойду от работы немного. В целом мне эта работа нравится гораздо больше, чем предыдущая, за исключением того, что я не стала здесь по второму слою проходить по фону, и не так контрастно получилось. Напишите в комментариях, пожалуйста, кто досмотрел до конца, и какая работа вам больше нравится, первая или вторая. Спасибо за внимание, всем пока!